Девочки, всем привет! В этом видео я расскажу, как за один день я сделала вот такой классный, красивый фальш-камин. Все необходимые материалы я купила в Leroy Merlin. Мне понадобились 5 коробок размером 40 на 30 по 25 рублей. Я их сложила и склеила между собой малярным скотчем. Далее я закрасила весь камин белой акриловой краской. Стоит она в районе 100 рублей. За 90 рублей я купила упаковку потолочной плитки и стала нарезать полоски шириной в 6 сантиметров. Из этих полосок я нарезала кирпичики. Приклеиваем на любой клей, в том числе горячий пистолет. Далее купила 2 куска пенопласта по 31 рублю. Приклеила сверху и снизу, а затем приклеила потолочный плинтус на края этого пенопласта. По центру поместила ночник и, конечно же, украсила гирляндой. Вот такая красота у меня получилась.